Двери закрытые поздней порой, кто-то стучит, отзыва нет, и усталой рукой кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. В сердце уныние, радости нет, кто-то стучит, в доме погас утешение свет, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличения глаз, кто-то стучит, зов не смолкает в душе ни на час, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, Он недуг исцелит, снова Христос стучит. Снова Христос стучит.